Why waste a good opportunity for pain? Давненько не играл я за Демогаргона по имени Дмитрий. С новыми перками. Конечно, надо было свисток взять, но у меня один остался. Мне очень хочется тратить его. Не понял. А как это? Не понял. Тебя развели, милашка. Развели? Меня? Милашка! Я видел, как она в ящик запрыгнула. Она как так проскользнула. Поехали. Бля, я думал, я за жопу схвачу. А мог, кстати, схватить. Хорош. Весь бифил не потратили. Эх, Дима, блядь. Мало каши ел. На баланс пошла, тварь. Ну да. Ну да, от СБФЛ-ки очень тяжело отыгрывать на самом деле. Ебать, он шустрый, бля, прыгает. Не то, что всякие, блядь, грязь. Но что-то я не чувствую в Диме силы. Блять, еще стволы какие-то стелсящие. Ходят где-то втихаря, блядь. Блять.
Правильно, Дима. Ага. Блять, ну всегда успевают. Да ладно. Ебать, там бабахнуло. Нормально так. Со всех сторон бабахнуло. Дима злой. В смысле, а я Макса что, не ловил до этого? А, я Нея ловил. Потратил, сука, только СБФЛ-ку. Похуй. Уть, сука. Уть, падла, кемпер. Ебать нахуй, ну тут вообще, блядь, вот тут, блядь, да, выбор зарешал. А, блядь, да. Сейчас они спломать успеют еще. Успели, суки. Ровно момент перезарядки. Так, мне главное СБФЛ-ку нафармить. Так, это дура. Гибкость. А у меня что, еще и следы пропадают, когда она этим шкафом долбит? Ни хрена себе. Суки, опять там где-то лечатся твари. Да, я же могу чувствовать их, когда они рядом.
вроде как я должен их чувствовать. Блять, надо Мэкси порешить нахуй. Так, ну хоть минус один даем. Давай, Дима, погнали обратно. Сделали грязь, можем возвращаться. Я здесь. Хорош! Кто там сидит? Ага. Маме расскажешь потом. В ухо попыталась меня. Ну-ка попробуем сейчас. Таков был мой план. Втихаря подкрасться. Блядь, да вы заебали со своей хлопалкой. Блядь, а мне начинает нравиться выброс. Интересно, а у фиолетового круче размах? Ага. Нахуй иди. Мне откатики нужны. Да блять, ёбаная рубка. Так, ладно, надо уже жестить. А то какие-то сорвы душные. Нет. Мне нужна Микаэла.
Блять, нога затекла. Так, они все пошли хилиться дружненько. Назад. Но я проиграл. Я не поймаю ее в этом корабле никогда на свете. Блять. Сука. Жаль, ты не... Жаль, она не моя одержимость. Я бы ее въебал бы, сожрал бы нахуй. Ребят, ну у вас треугольник остался. Дела ваши хреново обстоят. Ну здесь я вообще никак не законтришь, блядь. Там этот ебаный, блядь, обуз нахуй. Она в нем может бегать 1000 лет. Блядь, не вижу ни хрена. Я слышу. Ну хоть на -2 бы сыграть, уже бы было неплохо. Успеет. Не успела. Да, блять, иди нахуй, тварь! Подохни! Ой, а зачем это я? Я хотел ее с БФЛ-кой, думаю. Сука. Это я в лицо встану. Дрянь, блядь. Она ж не спрыгнет, я ее уже вешал один раз. Ранчан, блядь. Ну а теперь пошли с Нейкой пообщаемся. Блядь, когда ты успела, сука? Thank you.
Тварь, блядь. Я думал, тут рашит вовсю, блядь. А эта паскуда, блядь, как-то пробралась. Понял. Дотянулся. Я хочу видеть, как ты умрешь. Если бы мне сейчас осколок пропнул, я бы сгорел. Это охуенный план. Чтобы она завела геник, я ее нахуй замоментил. Великолепный план, Уолтер. Просто охуенный, если я правильно понял. Надежный, блядь, как швейцарские часы. Она, конечно, может сейчас в люк побежать. Отлично. Да. Ну, только где ее искать? Она где-то прячется, тут сидит. Гадина. Да ладно! Она успела туда, блять. План был охуенный, но он обосрался. Вот обязательно, да, надо было вот постоять, блять. Ну крыса, блять. Вот реально в крысу нахуй. Как она проползла туда? Я ж не видел нигде никаких следов. А она, блядь, проползла, сучара, блядь. Ну ладно, я, главное, эту суку завалил. Токсичную хуету, блядь. Блядь, ну ебать вы душилы, нахуй. Просто пиздец, я тут сижу, потею. А это что за хуйня? Какая идея? А, это типа ослепление ебаное. Но она меня ни разу не ослепила, даже дура.